Здравствуйте. Трубы все были сняты бомжами, естественно. На металлолом сдал кто-то. Помещения были полностью все захламлены. Была стекловата везде. То есть дышать нечем здесь было. Вот это все, видите, это все посрезали абсолютно. Это вентиляционные трубы. Все было в мусоре. Да, вот это помещение, здесь была стекловата. То есть люди, которые работали вчера, сегодня я их не взяла на работу, потому что и в глаза попало, и в руки. Здесь когда-то был туалет. Туалет, естественно, был сломан. Мы это все вынесли. Здесь душевая была, канализация в рабочем состоянии. Мы планируем завтра выводить воду, провести, чтобы ставить унитазы, вода, чтобы мы могли пользоваться водой. Там есть выход запасной, да. Но, естественно, двери уже сняли, украли, дверей нету. Вынесли тоже на металлолом. Все сами, мы сами, перчатки, там лопаты, все сами собирали, всеобщий сбор по двору был. Нам, конечно, бы еще дверь поставить, но это уже, наверное, из грани нереальной фантастики. Попытаемся как-то своими силами, но вот унитаз и сантехника нам нужна очень. Я настолько горжусь своей страной, своим городом, вы себе даже не представляете. Это настолько прекрасно, когда просто какие-то чужие люди находят твой номер телефона. Алло, Аня, здравствуйте. А мы слышали, вы там организовываете уборку в бомбоубежище. А можно мы тоже придем? Я говорю, конечно, это настолько приятно, это настолько классно, когда человек просто абсолютно чужой. Но я здесь не буду находиться, но я вам помогу.